Угу. Ну чё, готово? Да давай, да. 3-4, поехали! Вьюга. Страшная вьюга. Целые полки снежинок роятся на небе и на земле. Страшная, всепоглощающая вьюга. Перо, бумага. Только бы успеть. Вихрь, ураган мыслей, все сразу. Начало и конец, альфа и омега. Дверь, окно, открыть. Мысли на улицу, вьюгу, в дом. Надоела пылающая печь, надоело тепло, нужна вьюга. Вьюга страстей, вьюга мыслей. Неважно как. Главное, чтобы она была здесь и сейчас, не подвластная капризному здравому смыслу, уносящая ненавистный жар, обдающая вожделенным холодом. Вешалка, пальто, бежать, воздеть руки к небу, воззвать к вдохновению. На меня смотрят, как на умалишенного, но я и есть сумасшедший, бешеный, дикий, раскрытый на собачьем холоде. Но он меня не отрезвит, наоборот. Я пьян, я мертвецки пьян от этой метели. Люди, толпа, кричать, петь песни, голосить шаманские мантры, воздать хвалы гениям, музам, предкам, кому угодно. Давай, попадись мне, прохожий, я стану обнимать тебя как брата, люди ведь братья. Попробуй только увернуться, отшатнуться, я догоню тебя и стану наизусть читать свои вирши. Я сижу на стуле. В печи потрескивают поленья, за окном вьюга. Я слышу ее гул. И все так спокойно, так нормально, будто не бежал и не кричал. Но если я посмотрю в клочок бумаги и осилю свой неразборчивый почерк, я снова увижу психопата, размахивающего шапкой и поющего гимны и оды невесть кому. Настанет день, когда он постучит в мою дверь и скажет: «А вот и я».